Привет, с вами Данил Как вы помните, я показывал Лизуна и вот этот антистресс И, кстати Под прошлым видео Надо Вот, вот с этим да, Надо поставить Всего лишь два лайка Всего лишь И я скину вот этот Ну, антистресс С девятого этажа нет, соседушки. Ладно. А сегодня у нас на обзоре вот такая вот штучка. Вот такой вот червячок тут с глазками. Подожди, они вроде болтаются? Да, они болтают. Да, О, Так, он такой... О, приятно. Тут вот ниточка, ну, невидим, которая... Вот, вот если поднять немного видно, да, вот на синем фоне. Вот, да, все. Как мне рассказали? Ну, мне рассказывали, конечно, но я не слушал, почти не слушал. Ну, по слушал там, немного слушал. Короче, он типа, ну, типа, что-то с руками тут выдворяет. Типа, ты такой мастер. -ху -ху. Вот у меня есть картонный поезд из Германии. Давайте попробуем что-нибудь сделать с ним. Так, что, тянем. Я сейчас, конечно, за... Извиню за эту фразу. Я скажу, как мистер Мак. Мот... Фантастика! Ну, ну что тут еще сказать? Кстати, он длиной. Вот я не измерял, давайте измерим. Вот. Длиной поезд. Эм... Ну, 20 сантиметров максимум. Этот, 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 вот этот маленький фигни. Тоже 20 сантиметров. Так что он спокойно вот так вот помещается, да. Фу. Ну, Ничего я не хитрю. Нет. Так. ну, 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 ну. и все. Вот такое было видео. Все тут надо что-то с руками так делать. <мур> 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 вот так вот. У меня трос. Сейчас глядите у нас. Поставь лайк. Подпишись на канал. И ты будешь жить долго. Так. Да. И вот этот жеме я тоже будет жить долго. А если не поставишь лайк, она умрт. Ну ладно, такое вот было видео. Всем удачи. Всем пока.